Добрый день, дорогие зрители. Перед нами машина Miele Professional PW5065. Значит, в этой машине сейчас, вот она работает. Иногда показывает, что проблема с подачей воды. Какие в отношении этого есть идеи? Значит, во-первых, нужно, конечно, ее разобрать. Вот сейчас мы покажем, как это делается. Здесь тоже есть некоторые секреты. Конечно, здесь вот кнопка старт, она уже, как это слово, юзанная, да? Да, вот она уже использована, она уже как бы, машинка давно работает здесь. И действительно эти машины Miele, они работают по 10 стирок в день. И в данном случае она также стоит на таком объекте, где вот действительно нужно стирать и стирать. Вот. Сейчас я хочу просто показать, как это снимается, как разбирается она, как разбирается электроника здесь, как снимается крышка. Вот с этой стороны у нас вот здесь вот нужно снять вот эту вот пимпочку, раскрутить. Потом здесь вот она уже есть, да? Вот сначала это раскручиваем. Здравствуйте. Здравствуй. Далее я вот снял вот этот хомут здесь. Потом дальше снимаю вот это. Лоток для моющих средств. И вот здесь вот есть крепеж. Снимаю, разбираю его. Потом дальше перейдем на снятие вот этого вот электронного управления. Далее для снятия электроники снимается вот обязательно вот эта ручка. И дальше вот что делать нужно. Сейчас я покажу. Значит, берем это стеклышко и его с помощью ножика открываем, снимаем с него стеклышко. Такая вот секретка. И здесь есть крепеж. Вот этот и вот этот. И мы его раскручиваем. Вот, снимаем электронику. Снимаем ее из разъемов. Складываем в сторону. И здесь еще есть тоже пару крепежей, которые нужно снять. Так, затем снимаем вот эту пластмассовую панель. И здесь вот оно что творится. Понятно, что здесь агрессивная среда и ржавеет. Далее нужно раскрутить вот эти вот крепежи. Тоже не знаю, как их раскрутить сейчас. Будем думать. И вот мы уже открыли. Вот у нас что творится. Здесь, понятно, протекало. И здесь вот мы сейчас исследуем, почему это, скорее всего, вот в этом вот расширителе.